Под конец года закончили вот такой оригинальный угловой камин с топкой Astov P2S 600. Небольшая топка, но с огромными стеклами. Посмотрите, мало того, что стекла большие, они остаются чистыми. Очень хорошая подача воздуха на стекло. Рекомендую. В коробе внутри установлена кирпичная шахта с гильзой из нержавеющей стали. Отделка называется ардобетон. Очень популярная в последнее время. Это дешевле, чем тонкоформатный керамогранит. Ну, выглядит, по крайней мере, оригинально. Наносится там несколько слоев. Сколько стоит под ключ? Степан знает. Присылайте проекты своих домов. Посчитаем.